новостей на мероприятии для самых красивых и грациозных девочек. Большое спортивное событие, о котором мы обязаны говорить громко и эффектно. Гора новостей на открытом республиканском турнире по эстетической гимнастике «Звезды Башкортостана». Мероприятие проходит в городе Уфа, в Центре спортивной подготовки имени Риммы Баталовой. Москва, Самара и Екатеринбург – это лишь часть городов, участников турнира по эстетической гимнастике. Только из Уфы выступает более 30 коллективов. Расскажи про вашу команду и откуда вы приехали. Мы ниоткуда не приехали, мы здесь в Уфе тренируемся. Наша команда называется «Сказка Премьера». У нас номер про короля, и у нас композиция, которую нам поставили недавно. Мы только вторые соревнования будем с ней выступать. Мы уже ездили в Екатеринбург с ней. Сколько вы готовились к соревнованиям? Мы готовили к соревнованиям. Нам номер этот ставили. Мы учили несколько тренировок, и нам его несколько раз меняли, потому что у нас был сначала один этот же номер, но потом нам его поменяли, сделали еще сложнее. В качестве почетного гостя мероприятие посетила судья по эстетической гимнастике Екатерина Николаевна Ковалева. Всего было 3 бригады судей, которые оценивали техническую целостность композиции, а также артистическую ценность и исполнение. Чем отличается эстетическая гимнастика от художественной? Эстетическая гимнастика от художественной гимнастики различается, что на художественной гимнастике девочки танцуют сольно и с предметами, а на эстетической гимнастике без предметов, и мы всей командой. Участие в турнире принимали команды девочек с 4 до 14 лет. Мероприятие проходило 2 дня. В первый день выступали девочки в возрасте от 7 до 8 лет. Во второй день команды с 9 до 14 лет. В конце турнира все спортсменки были награждены памятными подарками. Здесь только самые лучшие. Вы только посмотрите, что они умеют и как ярко они выглядят. Да, для этого спорта внешний вид имеет большое значение. Произвести впечатление на зрителей и членов жюри – задача непростая. Но я уверена, у них все получится. Дарья Левченко, Наиль Гайнуллин, специально для Горы новостей.